Ой, тяжко. Очень тяжко. И завтра закончится мое ПП на время отдыха. Я не буду себе ни в чем отказывать. Да, кстати, сегодня первый раз за очень долгое время я сделала яркие ногти. Спасибо большое. Спасибо, девочка. Да, вы знаете, многие заметили, я начала немножко менять макияж, мне сейчас так больше нравится. Но если бы я любила, наверное, вы видели длинные ногти. В теплые края, потому что я планирую с мамой гораздо позже, попозже. Я люблю летать, но тяжело.
нет, я для всех постоянно жила. А сейчас все для себя. Наверное, надо было дожить до этого возраста, искупаться в дерьме 1001 раз, чтобы это понять. Я твой самый удачный. Эксперименты имеешь меня как свой лучший патент. Конечно, была в Анталии. Тебе во спасение. Пирсинг с языка сняла давно, ходила с 18 лет до 30. Вообще не пью, если что, сейчас. Все падает. Павильоном я ожидаю всю тебя. Я революция, или я твоя, или кто еще? Это любовь моя, и она меня. Тогда, когда я не хочу. Да. Вообще как быть?
моя обязанность не входит. Вообще танцевать. Ой, блядь. Прости, пожалуйста. Я знаю. Я знаю. Понятно, блядь, пиздец. Это ж, говорит, ваша работа. Я в ахуе. Это ж, говорит, ваша работа. А то, что в мою работу не входят танцы, это никого не считает, да? О, Маила. Вспоминаю твои глаза. Убегаю от себя. Ну, я понимаю, что люди приходят, но я же ничего не имею против, я со всеми общаюсь. Но извините, как бы заставлять меня делать то, что я не хочу. Это же, говорит, ваша работа. Да, она хотела, чтобы я пошла танцевать. Спасибо большое, вас тоже с праздником, семью, всех благ. Да нет, я слегка приохуел, я не в удивлении. Просто с таким как бы гонором мне еще никто не заявлял, что я обязана что-то делать. И только из соображений, что я на работе, я продержалась. Привет, мой пупсик, привет, Манечка, как ты себя чувствуешь? Что ты с температурой валяешься? У тебя скоро день рождения, мой зайчик, ты же меня пригласишь? Я пью абсолютно, и на работе тоже пью, но так как я на правильном питании уже... Я пока не пью. Мадя, все, в следующий раз, когда придешь, сразу подходи ко мне со словами «ты же обязана». Каждые две недели. С лицом не танцевать. Давай выздоравливай. Я вам тоже про алкоголь ответила. Но я вино как-то последнее время не люблю. Апероль люблю, но его уже слишком много в моем организме. У меня началась сыпь очень большая. Ну, сыпь делаю по лицу. Лечу нет, к сожалению, надолго не получится на работе. Из Белореченска у меня сестра есть. Нет, ни разу в жизни в купели не окуналась. Серьезно, губы накачаны. Ого, вы капитан очевидность. Зубки делала в Днепре. У Юлианы Дентис. А я красное вообще не пью. Нет, не с собаками, мама. Мама остается. Мама остается дома. Конечно, довольна. Они красивые. Это как будто я не пью вино. Последнее время, если выбирать, то белое.
меня звал?